Здравствуйте, в эфире «Вести интервью». Меня зовут Татьяна Самсонова. В Чувашии реализуется 11 национальных проектов. По словам Владимира Путина, их главная цель – это повысить уровень благосостояния граждан, улучшить качество медицины и здравоохранения, снизить уровень бедности и поддержать семью. Сегодня у нас в гостях министр экономического развития и имущественных отношений республики Дмитрий Иванович Краснов, и мы обсудим национальные проекты, которые курирует непосредственно Минэкономразвития Чувашии. Здравствуйте, Дмитрий Иванович. Добрый вечер, Татьяна. Давайте начнем разговор с национального проекта «Малое и среднее предпринимательство». Вот этот национальный проект, он разработан таким образом, что предприниматели поддерживают на всех этапах развития бизнеса, начиная с идеи и заканчивая расширением дела и выходом на экспорт. Но ведь, когда писался этот национальный проект, никто же не мог предполагать, что пандемия коронавируса захлестнет наш мир. Скажите, как повлияла текущая обстановка на реализацию национального проекта? Ситуация с пандемией, то, что сейчас вот происходит, и в 2020 году произошло, конечно, не могло не оказать то негативное влияние на весь бизнес в целом. По Чувашии это, конечно, прошло очень серьезно, и предприниматели на себе ощутили все пагубные последствия этого коронавируса. Но, к слову сказать, что количество субъектов малого и среднего предпринимательства по итогам года сократилось в Чувашии. И наша задача в ближайшее время восстановить и сообщество предпринимательское, и те предпринимательские инициативы, которые были заморожены, сделать так, чтобы все-таки вера в предпринимательский дух, инициатива предпринимательская была воссоздана и дальше продолжала реализовываться. Здесь у нас основным проводником, так скажем, и инструментом оказания всех тех мер поддержки, которые предусмотрены национальным проектом, и в тех федеральных проектах является Центр «Мой бизнес». Это и бизнес-инкубатор, это и агентство по поддержке малого бизнеса, так называемая микрофинансовая организация, куда могут предприниматели обратиться за льготными кредитами. Это гарантийный фонд, который может дать поручительство тем предпринимателям, которые идут в банк, просят кредитные ресурсы, но не хватает поручительств и залогового актива для того, чтобы получить кредитные ресурсы банка. И четвертое – это Центр экспортной поддержки, который уже оказывает предпринимателям и бизнесу услуги по выводу их на другие рынки, по масштабированию, в том числе выход на международные рынки. Предприниматель и бизнес, попав в эту среду, которую мы развиваем и уделяем отдельное внимание, должен получить в режиме одного окна все те меры поддержки и все те инструменты, которые позволят на разной стадии своего бизнеса получить ту или иную услугу. Во многом благодаря именно этой поддержке, несмотря на коронавирус, у нас в Чувашии в этом году появились новые предприниматели. Интересно узнать, в каком из районов республики их наибольшее количество? Увеличение количества предпринимателей не произошло, но произошло существенное увеличение самозанятых. У нас уже порядка нескольких тысяч самозанятых получили такой статус. Если брать в расчет эту категорию, так скажем, предпринимателей в том числе, можно отнести их туда, то считаем, что количество предпринимателей вместе с самозанятыми находится примерно на том уровне. Максимальное количество самозанятых у нас появилось в городах традиционно, это и город Чебоксары, и город Новочебоксарск. Также у нас в республике реализуется еще один национальный проект – это международная кооперация и экспорт. И вот он направлен на то, чтобы продвигать нашу региональную продукцию за рубеж, чтобы там узнавали наши бренды. Есть ли некая продукция, которую именно в этом году начали узнавать за границей? Несмотря на все те сложности, которые у нас были в этом году, мы фиксируем рост экспорта продукции чувашских производителей за рубеж. Хоть он незначительный, тем не менее рост. Сегодняшний день рост составил 2%. Внешний торговый оборот на сегодняшний день 375 миллионов долларов, экспорт 158,4 миллиона долларов. Экспорт вырос на 13%. Традиционно основную продукцию, которую поставляем на экспорт, относится к химической отрасли, химическая промышленность. Мы видим, что
По итогам этого года такие наши производители, как завод игрового спортивного оборудования, очень активно выходил на рынки других стран, прежде всего страны ближнего зарубежья. Видим появление новых брендов и продуктов, в том числе производственных, но прежде всего это организация Пахатери, которая традиционно у нас занимается художественными промыслами. Мы увидели эти продукты, я думаю, что интерес к ним будет возрастать. Центром экспортной поддержки Чувашской Республики было заключено за период 11 месяцев 53 экспортных контракта, значит, в такие страны, как и дальнего зарубежья, США, Великобритания, Чехия, Швеция, так и ближнего зарубежья. В этом году оказывалась поддержка субъектам малого и среднего предпринимательства по размещению их продукции на международных электронных торговых площадках. Разместиться на торговых площадках мировых, в том числе и Amazon, eBay, Alibaba, смогли на разных этапах, это порядка 14 компаний из Чувашии. Раз уж мы заговорили про зарубежные страны, то вот на следующей неделе стартует международный бизнес-форум Куба-2020. И он пройдет в режиме онлайн, и там бизнесмены из Кубы и бизнесмены из других стран, в том числе из России, будут разговаривать и договариваться о сотрудничестве. Скажите, а действительно возможно ли вот так вот в формате онлайн, не видя друг друга, заключать выгодные сделки? Онлайн-формат, он дает возможность подключиться максимальному количеству заинтересованных и принять участие в этих мероприятиях, в том числе по бизнес-форуму Куба-2020, который у нас состоится 8-9 декабря этого года. Мы ждем максимальное количество наших предпринимателей, производителей, для того, чтобы на этой площадке можно было показать свою продукцию, рассказать об этой продукции, ну и получить доступ к предпринимателям, к инвесторам, потенциальным потребителям. Подобная практика в этом году уже была. В октябре 2020 года совместно с Российским экспортным центром проводили, значит, такой форум со странами Центральной Азии. В данном мероприятии как раз принимало участие одно из наших ведущих предприятий по экспорту. Это завод игрового спортивного оборудования. На сегодня они ведут успешные переговоры, несмотря на то, что контакты состоялись в онлайн, но сейчас они очень близки, если не заключили контракты с теми участниками, кто присутствовал на этих онлайн-форматах. Дмитрий Иванович, у нас в республике реализуется такой проект «Фабрика предпринимательства «Дети». И уже ребята от 14 до 17 лет, это школьники, студенты, могут обучиться азам бизнеса. Скажите, вот такие проекты, они больше направлены на общее развитие или действительно из этих ребят вырастают успешные бизнесмены, предприниматели? Ну, вообще, сама история, связанная с популяризацией предпринимательства, безусловно, она должна быть нацелена на тех, кто только задумывается стать предпринимателем, начать свое дело. Безусловно, это категория 14-17 лет, школьники, те, которые определяют свой дальнейший путь жизненный. И стать предпринимателем, на самом деле, это не самое плохое видение своего будущего, потому что ты можешь рассчитывать на реализацию своего проекта, идеи и дойти до той мечты, которую ты в себе несешь. Но для того, чтобы из идеи сделать бизнес, нужно на самом деле получить много навыков, тех, которые так необходимы начинающим предпринимателям. И стать бизнесменом, предпринимателем, конечно, должен быть, прежде всего, это осознанный выбор человека. Для того, чтобы этот выбор был осознанным, проводится ряд мероприятий, семинаров, тренингов, круглых столов, где рассказывается предпринимателям о том, что такое быть предпринимателем, как им стать, какими навыками нужно обладать, какими инструментами можно пользоваться для того, чтобы из идеи родился проект, который принесет доход. Как раз на это и направлен курс «Фабрика предпринимательства «Дети», с тем, чтобы просто доносить миссию, так скажем, предпринимателя в целом. И другой курс «Азбука предпринимателя» – это уже для более таких подготовленных, более зрелых жителей республики, которые могут уже
поделиться своим жизненным опытом, но тем не менее навыков быть предпринимателем у них нет. Эти курсы мы проводим регулярно, приглашаем всех заинтересованных абсолютно на бесплатных началах на открытую площадку. На сайте Центра «Мой бизнес» есть и календарь, есть и график, наименования семинаров, как они называются, и встреч с успешными предпринимателями. В общем, это среда, где каждый, попавший в эту атмосферу, может прочувствовать и приобщиться, можно сказать, к тому, что так необходимо предпринимателю. Это дух. Если говорить о финансировании, то интересно узнать, в следующем году на реализацию национальных проектов выделят больше денег, чем в этом, или же наоборот? И если можно, то интересуют конкретные цифры. На реализацию проектов в 2020 году было выделено 11,7 миллиардов рублей. В 2021 году эта сумма будет ниже, 8,9 миллиардов рублей. Но мы ждем новых национальных проектов в следующем году. Прежде всего, этот национальный проект «Туризм и индустрия гостеприимства», где еще неизвестны конкретные цифровые показатели. Но мы надеемся, что мы сможем войти в эти национальные проекты с нормальными, своими предложениями, с идеями, для того, чтобы мы, проработав по одному из 3 федеральных проектов, могли стать активными участниками. По 2 национальным проектам, которым занимается Минэкономразвития, будут изменения. По национальному проекту «Малое и среднее предпринимательство» появится 3 новых федеральных проекта. Прежде всего, это проект по самозанятым, по легкому старту своей предпринимательской инициативы и создание цифровой платформы, в том числе для того, чтобы и самозанятых туда можно было вовлечь. Новыми региональными проектами предусмотрены меры поддержки, которые позволят и самозанятых, и социальное предпринимательство поднять на должный уровень. На финансирование данных проектов в 2021 году предполагается направить порядка 100 миллионов рублей, если быть точно, 101,2 миллиона рублей. По национальному проекту международной кооперации «Экспорт» также добавляются 1 новый проект, и 3 действующих федеральных проекта продолжат свое существование. Но в этом новом проекте Чувашия участвовать не будет. Он называется «Технология освоения трудноизвлекаемых углеводородов». А все 3 остальные, они продолжатся и в 2021 году. Будем участвовать. По некоторым из проектов, в частности, меры развития международной кооперации экспорта, финансирование, в принципе, не предусмотрено. Здесь просто, оказание методологической и консультативной поддержки, помощи. Ну и, как я уже сказал, в 2021 году вся отрасль ждет старта нового национального проекта «Туризм и индустрия гостеприимства». В рамках него планируется реализация 3 федеральных проектов. Первый связан с созданием новых качественных туристических продуктов. Второй проект связан с повышением доступности туристического продукта. Ну и третий связанный с сферой управления в сфере туризма. По этим проектам суммы еще не раскрыты, какие будут выделены. Сейчас как раз идет проработка этих вопросов. Но мы планируем принять, как я уже говорил, самое активное участие в реализации этого проекта.